Привет, друзья! Главное – февральские новости Лиссабона и окрестностей. Туннель под Тежу, трюфели по 1000 евро, акулы в Португалии, зимние виды спорта и новое землетрясение. Правительство скоро анонсирует подводный туннель между Алжешем и Трафарией. То есть кольцевая автодорога станет по-настоящему кольцевой, когда соединится А33 и А36. Сейчас 80% трафика по Красному мосту на юг едет в Алмаду и Сейшал, а 40% на север направляется в Уэйрыш-Кашкайш и Синтру. Реализация проекта потребует 7 лет и более миллиарда евро, но позволит разгрузить мост 25 апреля на треть, то есть на 60 тысяч авто в день. В Албуфейре хотят запретить ходить в плавках по улице, а также распивать алкоголь и заниматься сексом в общественных местах. Штрафы за бикини вне разрешенных мест составят от 300 до 1500 евро. Заняться сексом или побегать голышом на публике будет стоить до 4000 евро. Еще до 750 за кемпинг вне отведенных мест. Запретить хотят и готовить на улице, и шуметь, если это мешает прохожим. Документ месяц на общественных слушаниях. В Португалии, оказывается, растут трюфели ценой от 100 евро и до 1000 за килограмм. Летом близ Лиссабона нашли летние черные трюфели, а теперь на севере страны нашли еще более дорогие черные зимние. Они стоят уже до 1500 евро за кило в розницу. Эксперты уверены, что найденные трюфели лучше итальянских. За день можно добыть 6 килограмм. Этого хватит 3 ресторанам на неделю. Но понадобится собака. Ищите черные бриллианты в земле под дубами и каштанами. Новые подземные толчки. На Капарике землетрясение силой 4,7 балла спустя менее 200 дней после 5,3 в Синише. Любители экстраполировать спрашивают, сейсмоактивность учащается и движется на север в столицу? Разломы в Нижней Тежу несут риск каждые 100-200 лет и могут разорваться вообще в любой момент с магнитудой 6-7 баллов. Последний раз в 1909 разрушила Бенавенте между столицей и Санторень. Если эпицентр будет на суше, последствия могут быть, как в Марокко, когда погибло 3000 человек. Бренду текстиля из овечьей шерсти Экола исполнилось 100 лет. В 90-х нынешний владелец вернулся из столицы в родную деревню Гварди, чтобы прославить рецепты деда. В 2017 году представитель Louis Vuitton включил бренд в свой модный гид и бум! Накидки горных пастухов урбанизировались. Главные рынки бренда – Германия и Япония. Некоторым моделям уже 60 лет. Овечья шерсть состоит из кератина, не образует катышков, служит годами. А в рознице уже работает 4-е поколение семьи. В Португалии набирает популярность бутилированная морская вода. Рост продаж 600% за год. 3 испанских бренда продают миллионы литров. Большинство, 84% покупателей, ее просто пьют. 12% добавляют в еду, особенно к морепродуктам, вместо соли. В составе лишь четверть очищенной морской воды, добытой на глубине 30 метров. Остальное – минералка. Только в ней в сотни раз больше кальция, магния и калия. Большинство студентов рассматривают возможность эмиграции после обучения. 73% студентов вузов рассматривают возможность работы за границей после диплома в странах с более высокими зарплатами – Великобритания, Швейцария, Нидерланды, Люксембург. Это может привести к потенциальным чистым потерям страны в размере 2 миллиардов евро в год. Шок. Только каждый 10-й студент уверен, что останется в Португалии. Преступность в Лиссабоне снизилась, но насилие стало больше. В 2024 году общий уровень преступности упал на 12,6%, а тяжких преступлений на 10,4%. Однако в Марвиле и Парке наций за 10 лет преступность удвоилась, несмотря на небольшое снижение за год. Мэр Моэдаш настаивает на увеличении штата полиции, отмечая возросший уровень насилия. Ограбление с целью отобрать часы, приставив пистолет к голове, никогда ранее не случалось. В Порту Мун полиция вывела на улицы патрульное авто, оснащенное камерами с компьютерным зрением, фиксирующим нарушение парковки. За 2 минуты тестов они выявили на одной улице 39 нарушителей. Особое внимание автобусным полосам, остановкам, второму ряду и тротуарам. Штрафы пока выписывают кожаные полицейские. В городе ежедневно выписывают 100 штрафов. Ждем новинку в Лиссабоне. Увидели акулу? Не пугайтесь, она ищет еду, а не вас. В водах Португалии обитает 40 видов, большинство держится глубоко, редко пересекают линию прибоя и не интересуются людьми.
в стране не было неспровоцированных атак. В лагуне Обидыша в апреле видели акулу-собаку. Поднялась паника, но она вряд ли сделала бы кусь. Ее интересует мелкая рыба, кальмары и крокатица. Напасть может акула-нянька. Она медлительная, но реагирует, когда ее тянут за хвост. Первое золото страны на чемпионатах мира по зимним видам спорта. 18-летняя конькобежка выиграла масс-старт. Другая португалка-юниорка заняла 4-е место. Будем болеть за них через год на зимней Олимпиаде в Милане. Рассказывал, что на прошлых играх 22 года страну представляли только 2 горнолыжника и 1 лыжник-гонщик. Но сейчас зимние виды переживают бум. Самые популярные виды – горные лыжи, хоккей, керлинг, затем конькобежный спорт и фигурное катание. Через 2 года в Сейшале построят зимний павильон, и тогда будет экспоненциальный рост. 22-летний португалец арестован за создание WormGPT, модели искусственного интеллекта, которая продавалась на хакерских форумах. Она автоматизировала вредоносные действия и снижала барьер для входа в мир киберпреступности. Инструмент позволял без технических зданий создавать скрипты и вирусы для мошенничества, кибератак, шпионажа и дезинформации. Половина ипотечных кредитов в стране уже приходится на молодые семьи до 35 лет. Мы тоже выдаем такие. Получили одобрение ипотеки со 100% финансированием для пары 34-летних россиян с ВНЖ. Банк дал сразу 450 тысяч сроком на 33 года с платежом 1750 евро в месяц. Эффективная ставка всего 3,8. Их доход 6 тысяч в месяц. Сначала хотели купить квартиру до 316 чтобы иметь полное освобождение от налогов. Но решили взять у банка 400 тысяч, ведь частичный налог составит всего 6700 евро. Друзья, на сегодня все. Если вам нужна ипотека или недвижка, обращайтесь в АРР. Ссылка под видео. Увидимся. Аманя-даманя.